Об'єднувати Україну це основне завдання, яке стоїть сьогодні перед нами. Красота. Якщо має означати такий макіяж, сьогодні ж у нас єднається країна, ще знову у нас є традиція поєднати на, на ланцюгом. Це не день собористі, як зазвичай це робиться. А ось у нас вже ще таке свято. Це така акція. Спонтанно, до речі. Україна! Нет русский, Нет русский город! Нет русский город! Нет русский город! Сколько заплатили вам! А, а сними вот это! Сними вот это! Мы не приехали, мы здесь живем. Каждый народ должен иметь право решать. Мы хотим, я лично считаю, что Украина должна быть единой, независимой и от Европы, никаких союзов нам не надо. Украина очень богатая страна, у нас прекрасный работящий народ. Мы можем все сами. Нам, у нас проблема – это гнилая вертикаль власти, выстроена олигархами. Вот это очень большая проблема. Вы говорите независимая, вы кричали Днепропетровск – русский город. Да, Днепропетровск – русский город. Ну, как это понять? Ну, Днепропетровск говорит на русском. В языке на русскоязычный вы имеете в виду и по духу Но это он же русский, и по духу он русский нам нужна федерализация чтобы мы чувствовали себя защищенными